Возникла такая проблема. Мы из припятского отдела, который еще был, когда мы там жили. Mm -hmm. С первой минуты мы принимали участие в ликвидации аварии на ЧАЭС. Mm -hmm. Были молодые, положили свое здоровье. А когда стал вопрос о начислении нам пенсии, нам дают довидку, где включает один сбереженный оклад и плюс кратность. Mm -hmm. Хотя есть все законы, есть приказы министра СССР на то время, заработав в зоне чрезвычайной ситуации, нам платили два оклада нам платили за нашу дозу облучения. Все это нам в справку не включают. Куда мы не обращаемся, mm -hmm. нам говорят, мы платим вам, даем довидку по закону о милиции того времени. Ну хорошо, даете вы сбереженный оклад по закону того времени. Mm -hmm. Но почему-то кратность берется mm -hmm. не по закону того времени, mm -hmm. а остальное все не берется. Гражданским лицам включается в справочку все. Нам справки не включаются, а от этого зависят наши пенсии. Министерство внутренних дел пенсии не выплачивает. Мы, Вы довидку, сами мы довидку просим. И вот если ссылаться на меня, ну просто это неправильно, в силу того, что я не располагаю ни финансовыми такими ресурсами, ни, нет у нас своего пенсионного какого-то фонда с которого мы могли бы выплачивать пенсию. Однако вопрос тот, с которым мы пришли, действительно меня как министра, он сильно волнует. Потому что вы не просто участники ликвидации, которых, ну, вы помните, что были массовые какие-то обращения к нам, а вы люди, которые носили погоны, выполняли свой служебный долг в то время, когда эта трагедия произошла. И я очень внимательно изучу ваше обращение лично. И я возьму на контроль и как член кабинета министров попытаюсь донести тревогу, с которой вы ко мне пришли, и позицию по защите социальных прав наших ветеранов. Я буду ее оставить. Меня зовут Педан Виталий. Я пришел к вам своей бедой. Значит, э, ровно через месяц, 26 августа 2013 года, будет 5 лет, как расследуется... Уголовное дело по поводу убийства моего сына в райотделе милиции города Белоцеркви. В 2008 году 25 сентября 2008 года к моему сыну в село подъехал участковый старший лейтенант Деткивский. на тот момент был участковый, значит и попросил, ну как попросил, сказал ему, чтобы он подкинул наркотики нашему родственнику, который у которого магазин в Селачмеревке на что мой сын отказался. 26 числа приехали, его забрали. Он спал ну, на полу в доме, на матрасе. Значит, этом уже была бабушка, дядя был. Значит, они видели, все написано. Как он его, он его будил, подошел, участковый деткивский, ногами начал бить по животе, по бокам. Вставай. Паша не мог понять. На вопрос бабушки и дяди, почему они это делают и куда забирают, куда надо, он отвечает, это не ваше дело. Защипнул наручниками за руку свою его поволок, не дав, не дав ему устать и не дав обуться, босиком его поволок. Его доставили в 21.30, нет, 21.00. В 18 часов за ним приехали, в 21.00 его доставили в райотдел не в рае дело это а самое. В районную больницу города Белосерп на свидетельствование. Значит, на свидетельствование его привез капитан емец. Значит, тут четко написано 26. 26.01.21.00. Значит. Он был без телесных повреждений, видите, да, без телесных повреждений. То есть цел, побитый, одежда была целая и так далее. Значит, после этого, в 21.00, когда было свидетельство, его 21.45 э, капитан Ямец доставил в райодел милиции. Угу. И его, там, и его ну, посадили в камеру задержанных. Угу. 21.45 это его доставили. Угу. Значит, это 26 числа. 27 числа, то есть это получается почти через 3 часа в 0.20 со слов дежурного помощника, ему стало плохо и начал блевать. Значит, когда они подошли, не увидели на полу там, ну, ложа, там, крови, там, это самое, все, вот. Ему плохо, он лежал на топчане, ноги поджавшие. Они вызвали скорую помощь, потому что он был уже никакой. Значит, скорая помощь, 0,33 вызвали скорость, 0,45 приехала скорая помощь. Значит, состояние было тяжелое в него. Значит, в камеру завели Фельдшера, Савчука Андрея Васильевича и врача Ченчик. Сразу врач, значит, здесь вот есть заявление Савчука Фельдшера, который пишет, что на вопрос, при мне они стояли вдвоем, Ченчик задал вопрос, что случилось. Он ответил, что мне побили милиционеры. На второй вопрос когда тебя побили? Он задал, что меня побили часа два назад. Его осмотрели, быстро дали уколы и завезли в больницу, в нашу вторую, на Симашко. Значит, на Симашко его принимала тоже врач, не врач, а медсестра дежурившая, которая тоже пишет, что его привезли у нас почти, ну, как бы, бессознательно по этому И когда врач скорой помощи при мне задала вопрос, что случилось, он сказал, что меня побили милиционеры, все, что вы рассказали, или, на мой взгляд, это вообще вопиюще. И здесь это все надо расставить все по своим местам. Если есть вина сотрудников, которые работают еще сегодня в органах внутренних дел, значит, я хотел бы обратить внимание на это и начальника милиции. Значит, я прошу роль их изучить и по ним принять решение. Всех понаходить, и пенсионеров, и э, ныне действующих, всех найти. Значит, э, есть такое слово реинжиниринг событий. Провести полностью, разложить все от самого начала. Понятно? Я беру на свой контроль этот вопрос. Значит, мне, э, Виктор Борисович, еженедельно доклад. Еженедельно доклад, что сделано по вот этому заявлению. Значить, замовив розбійний напад голова сільської ради село Сидорібло Церківського району. таким займається. Угу. Кум його безпосередньо був виконавцем. Кум і ще один житель села цього угу. Іванченко. Іванченко, так. Значить, було порушена кримінальна справа відносно особи. Угу. Потім, як вияснилось, кримінальна справа була закрита угу. і у справі вже лежить постанова. Порушення кримінальної справи за фактом, тобто не встановлено суми. У справі е, свідки були, ще два живих залишилися. Чотири свідки вже трупи. Е, значить, Перший свідок, який дав показання в матеріалах кримінального провадження, на даний час показання його ще є. Пропав зразу без вісі. Е, двоє других згоріли в цьому ж селі Сидорів. Е, відмовили порушення кримінального справи. І останній четвертий. Буквально місяць по тому пропав безвість. Mm -hmm. Розібратися досконало, по всіх обставинах, викладених, і не тільки по побиттю, а по тому, що зараз там відбувається, що там коїться в цьому селі.